Почему не проходит сухой кашель? Сухой кашель может быть связан с приемом лекарственных препаратов, а именно с приемом ингибиторов АПФ. Это препараты, которые используются для лечения повышенного артериального давления. Какие это препараты? Это препараты, которые заканчиваются на прил. Рамиприл, лизинаприл, эналаприл, каптоприл. Коммерческие названия у них могут быть энап, диратон, пристариум, пристанс, ну и так далее. Так вот, если вы пьете эти лекарственные препараты, вы можете страдать от сухого кашля. Примерно около 10-15% людей, которые принимают эти лекарственные препараты, по разным данным, в каких-то данных от 5%, в каких-то до 20% людей, которые принимают ингибиторы АПФ, страдают сухим кашлем. Почему это происходит? Что вообще такое ингибиторы АПФ? АПФ – это ангиотензин, превращающий фермент. Это белок. Белок, фермент – это белок, который катализирует какую-то химическую реакцию, при этом не расходуясь. Это такой ускоритель биохимической реакции в нашем организме. Так вот, этот ангиотензин, превращающий фермент, переводит ангиотензин-1 в ангиотензин-2 в нашем организме. А этот ангиотензин-2 соединяется с рецепторами сосудов и вызывает спазм. Почему он это делает? Он даже так называется. Ангио, соответственно, это сосуд, tension – это давление. То есть он сужает, приводит к констрикции сосуда. Так вот, если мы этот фермент заблокируем, соответственно, будем препятствовать выработке ангиотензина-2 и повышению артериального давления. Но наш организм – это не машина. И каждый белок или фермент или клетка, у нее обычно не одна точка приложения и не одна функция, а несколько. Так вот, помимо того, что этот ангиотензин, превращающий фермент, переводит в ангиотензин, также он участвует в расщеплении либо деградации брадикинина. Это другое вещество уже, которое, соответственно, тоже, кстати, расширяет сосуд, снижает артериальное давление, но также при избытке оно может приводить, как гистамин, к подобию аллергической реакции, к отеку квинки и, соответственно, сухому кашлю. Вот почему, когда мы блокируем этот фермент, может увеличиваться выработка брадикинина и может возникнуть сухой кашель. Поэтому, если ваш сухой кашель никак не проходит, обратитесь к вашему лечащему доктору и обсудите с ним этот вопрос. Возможно, это связано с приемом ингибиторов АПФ, и препарат вам нужно заменять. Только ни в коем случае не делайте это самостоятельно, потому что препарат может быть вам назначен в связи с серьезным заболеванием, с инфарктом, инфекционным инсультом или для профилактики этих состояний. Поэтому менять нужно адекватно и аккуратно, только под присмотром лечащего врача. Занимайтесь диагностикой вовремя и грамотно, и будьте здоровы!